Всем привет! Канал Рыбалка по фану. Снова мы на озере. Что вообще происходит? Вон Саня. Саня ловит малька. Щуку ловлю. На удочку. Ну, ловится малька. Ловит малька для того, чтобы я сейчас ехал ставить кружки. Он уже там штук 7 поймал. А я сегодня купил кружков. Пытались мы купить еще и живца, но его нигде не продают. Совсем что-то плохо. Более того, не продают даже малявошника, чтобы живца наловить. Вот. Что я делал, пока Саня ловит живца? Накачивал вот эту лодку. Это, конечно, трэш. Полный трэш. В общем, лодку купил я с рук зимой. Вот, второй раз выбираюсь на ней. Каждый раз я продавца этой лодки вспоминаю. И отнюдь нехорошими словами. Чтобы вы понимали, он даже не дал мне нормальный насос, когда продавал лодку. То есть он ее не продал, он от нее избавился. Вот. Но сборка здесь, конечно, полная жесть. Чтобы ставить сланья, надо немножко поизвращаться. Ну, я вспотел пару раз, но собрал. Ладно, фиг с ним. И купил 10 жерлиц. Вот они. Они уже собранные. Ну, наверное, покупные жерлицы не очень хорошего качества, но я первый раз ловлю сейчас. Думаю, мне сойдет. Попробуем половить здесь щуку. Ладно, поплыл туда. Как думаете, щука любит красноперку? Вот я отставился уже. Все живцы, все кружки на месте. Девять штук поставил, потому что было 9 живцов. Живцы закончились. Еще один кружок остался. Ну, будем считать, что про запас. Не знаю, хищник здесь вообще не гоняет. Вот тебе не гоняет хищник, видите? Вот это кадр. Щука ест малька. Очень-очень маленькая щука, я надеюсь, видно. Поймала малька и пытается проглотить. И глотает она его с хвоста, видите? Пытается с хвоста его проглотить. Совсем меня не стесняется. Нет, она его пытается перехватить, видимо, ближе к голове и все-таки с головы его проглотить. Но это самая маленькая щука из всех, что я видел когда-либо. Да, она его перехватывает к голове. Видите? Довольно далеко она уплыла. Вот это кадр на $1 000 000. А вы, наверное, не видели ничего. Прикольно, значит, щука здесь есть, по крайней мере, вот такая вот. Ну, там на берегу, когда мы приехали, стоял мужик. Он сказал, что вроде щуку ловит, но надо кружки ставить поближе к берегу. Ну, я не знаю, что может быть ближе к берегу, чем то, что я поставил. Смотрите. Вон только те два. Они как-то подальше, остальные практически в берегу. Опа! Это что такое было? У меня сработка он на том? По-моему, он плывет. Да, он плывет. Слушайте, там сработка. Я к нему подплыл. Сейчас посмотрим, что там. Только я расставил. И сразу же. Ну, конечно, я не уверен, что это была поклевка. Я первый раз на кружке ловлю. Ну, а что, если это она и не есть?
Но он не гуляет, ничего, на месте стоит. Может, была атака и перевернула. Точно, смотрите. Съела. Но не засеклась. Блин, живец маленький, я только одного через жабры насадил, остальные насадил за горб. Ё-моё. Вот те и карасики, ё-моё. Что делать? Надо еще живца ловить. Так, ладно, срочно ловим живца, значит щука есть. Так, ребят, чтобы вы понимали, это уже третий перевернутый круг. На двух предыдущих у меня сбивало живца и не было ни одной рыбехи. И я поймал корягу. Ну там на втором, видимо, за корягу завело. Сейчас проверим, что тут. У меня, блин, живцов больше нет. Надо больше живцов. Саня там, не погладая удочки, ловит живца, делает это успешно. А я только профукиваю этого живца. Сбила опять. Да что за фигня-то? Короче, я уже видел 3 сработки. Каждый раз съедает, ну или сбивает живца. Вот. И просто пустой крючок. Там двойники, снасть полностью покупная, у меня своих тройников нету. Там стоят двойники. Мы насаживаем живца, но живец маленький, приходится его не за жабры продевать, крючок, а цеплять за горб. Может, из-за этого рыба не засекается. Короче, не знаю, может, надо просто тройники, а не двойники. Но у нас сбивает живца, и щуки мы не поймали. Там, по-моему, еще одна сработка. И уже темнеет. Сейчас я... Вот одна у меня... Один кружок здесь лежит, на него не хватило живца. Сейчас мы на него насадим живца и забросим. И те я проверю, если там тоже сбило, я сейчас насажу. И все, сегодня, наверное, мы больше не будем туда лазить. Уже проверять будем завтра. Утром это все дело. Попался нам кто-нибудь или нет. И пойдем собирать лагерь и кушать, готовить купаты. А то мы так ничего и не поели. Это для крепких умом, не для слабых. 2 шампура и 12 сосисок. Вот так надо делать. То чувство, когда забыл решетку. Ну как бы 9 с арифметикой и беда. Ну да ладно. Что 9 сосисок? Сосисок. А шампура 2. Нет, ты вроде говорил 12. Даже если с 2 шампурами, то это 11. Смотрите, ребят, не мог не показать, чем Сашка нас кормит. Очень вкусно. Вам. Купата, обвернутые в кусочек белого хлеба. Жора, попади! Попади своими пальцами уже наконец. Побледневшие листья окна зарастают прозрачной водой. У воды нет ни смерти, ни дна. Я прощаюсь с тобой. Горсть тепла после долгой зимы донесет 5 минут до утра. Доживем наше море вины, поглощая время, дыра — это все, что останется после меня.
Это все, что возьму я с собой. Всем доброе утро. Время 5 часов утра. Мы где-то 20 минут назад встали, думали еще немножко поспать. Подкинули дров, потому что прохладно было. 2 брикета кинули в печку. Ну, блин, стала такая жара, что пришлось вылазить. Саня там чай ставит, а я решил сплавать, посмотреть на кружки. Вот их немножко ветром раздуло. Я вижу, у меня поставлено было 10 штук. Я вижу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вот отсюда я вижу 7 кружков. Где еще 3? Сейчас надо поплавать, пособирать. Очень поздно стало светать по сравнению с тем, что было летом. Ну и, соответственно, темнеет тоже уже раньше. Вчера где-то в 7 часов уже было темно. Я поплыл 7:30. Уже было не видно низги. В последний раз я проверял. Ладно, пойду посмотрю, что там у нас. Вот он рядом, последний потерявшийся кружок. Он тоже перевернут, но тоже у меня сомнение, что что-то есть. Вот она. Сошла щука, ё-моё! За корягу завела. Корягу вытащил. Блин! Тут еще какая-то леска старая. Ну пипец. Вот она, единственная сработка. Ну вы все видели, какое это было фиаско. Я ее пощупал даже немножко. Вот из 10 кружков 1 отнесло. Он был перевернут, но я подумал, он просто по течению плыл, зацепился в какой-то момент за корягу, его перевернуло. Оказалось, что там щучка была. Она небольшая была, блин, грамм 800, может, килограмм. И... Ну, вы видели все. И не плачь, если можешь, прости. Жизнь не сахар, а смерть нам не чай.